Всем привет, вы на канале Никарт, и сегодня я буду лазить вот по этому вот зданию. Да, это... Сейчас, короче, я поставлю на паузу и вылезет один чувак. Погнали. Всем здорово! Сегодня мы будем снимать вот это вот здание. И говорят, что там типа какая-то мистика происходит. Типа там все вещи падают, я не понимаю ничего. Мы сегодня с Артемом будем все исследовать. Так что подписывайтесь, поставьте лайк. Мы начинаем. Да, погнали. Все, вот оно, короче, здание. А вон там люди ходят. Погнали. Так, давай вот тут залезем. Давай. Так. Бррр. Машинка. Ну-ка, на, подержи. Сейчас я залезу, отойди. Принял. Залазь. Все, погнали. Тут смотри, тут на эту крышу это того. Вообще жопа. Тут крышу, короче, это сняли, убрали, сняли крышу. Погнали. Типа, чтоб туда-то нахрен не выходили. Ну да. Ну, как я уже говорил. Так, подождите. Вот мы, короче, выходим тут. Здание, Да, вот оно, четкое. Не понял. что за нахрен? Ё-моё. Может, ну его нафиг? Да не, мы должны это снять. Это же все-таки первое видео. Так мне уже очково. Что-то как будто, знаешь, что-то упало. Или что, я не понимаю. Типа, я не понимаю, что это упало вообще. О, комнатка. Я ничего не понимаю, что это и кто это снимал. Ой, снимал. Я тоже не понимаю. Я согласен, валим отсюда. Да не, уже давай останемся. Что это уже? Там опять что-то вот туда упало. Перчатки. Что? Что за хрен? Смотрите, перчатки. И причем, смотри. Свежие? А ну что же? Я не понимаю. Тихо, палево. Что-то опять упало. Опять? Опять? Нет. Ты смотришь ролики там Слышишь? Слышь, игрушка какая-то. Непонятно вообще. Не, ну, окей. Какие легенды про это здание? Подтверждается. Это, если вы не знаете, это здание называется ЛПХ. Да. И оно что-то там 1900. Ну, потом я фотку вставлю, покажу. Превьюшку. Да. Это дико. Ну да. Ну, прям вот сюда вот упало. Что-то упало. Так. Я предлагаю спуститься. И узнать, что это. Да. Такое за- Не, пойдем там спуститься. Опять? Опять что-то упало? Да. Я не слышал. Что нахер? Фух. Я в натуре не по себе. Ой. Я уже честно отвечаю, не по себе. У меня сердце колотится, ты гонишь. Так, что, сюда спустимся? Ну, Тут быстрее. Опа. Сейчас, погоди, давай. Хорош. А вот вниз спустились, мне вообще как-то страшнее стало. Типа. жопа. Что за жизнь? Легенда вот не врет. А вот туда я что-то боюсь идти. Давай. Давай-то это. Давай-то на конец оставим. Давай. Вкусно же там будет. Надеюсь. Так, вот тут мы что-то слышали, да, упало? Да. Так. Тут много чего. Ага. Ладно, погнали дальше. Много чего. Опа. Пакет. Что? Смотри, пакет какой-то. А? Да ладно. Какие пакеты, блин. Он, смотри, он повешенный, как перчатки. Подозрительно. Пакеты попкорна какой-то.
А можно в говне вообще? Ну, возможно. Поэтому я лучше не буду. Так, ну тут вроде пока все окей. Пока вроде ничего больше не падает. Пока что вот все да, окей. А, Дем, помнишь это вот О, рассказ тоже тут, когда вот война была? А. Замыкались. точно. А может, когда тут умирали эти военные? Ну да, Может, возможно. душа тут осталась? Ну, возможно, чувак. Ну-ка, пойдем вот так вот обойдем, я не хочу перелазить. Здание уже очень долго. Вы что, мы погнали оттуда? А там смысл нету залазить. Да, а что там всего-то по херне. Знаешь, туда идем. Погнали. Опа, косяк. Так, тут надо как-то, там стекла. Ну, травка понятно. Вот именно. Кстати, Вопрос жизни и смерти. Почему тут травка помята? Типа, знаешь, ну дальше она не помята, вот тут вот она помята, спрыгнули и назад забрались. И тут стекло еще. вот именно. Я не понимаю, короче. Ну-ка, может, залезем все-таки туда? Ну, погнали. Смотри, дверь открытая. Вон, видишь, вдалеке? Ага. Дверь открытая. И я замечаю то, что там трава не помятая. Жопа как. А нет, чуть-чуть-то помятая. Опа. Опа. Стул? Тут есть стул. Что? Чувак, знаешь, Это эти... стекло. Где? Вот. Разбитое стекло. Ц. Всего, смотри, 7 минут снимаем, а уже такая дичь. Стул откуда? О. Вау. Ну, судя вот поэтому, да, если мы оттуда дошли, то значит мы сюда заберемся. Ну да. Сейчас и заберем. Не, ну тут тоже чуня. Тут смотри, тут всякие... Да, Тут раньше, походу, механизмы были. всякое. Ну, лестница тут, конечно, Всякое, божественная. наверное, тут дичь. Вот знаешь, что страшно? Заходить за повороты. Так. На, подержи. Сейчас вот Тёмыч соберется. Фух, да. Погнали. Давай, залази. Хорош. Опа. Так, ну тут все по чунинскому. Тут все как обычно. Стоп, а счетчик. Счетчик. Что счетчики? Иди отсюда. Так он. Ничего интересного. Сейчас прикол что-нибудь. Фигак. И нашел что-нибудь. Бумажечку какую-нибудь запиской. Помогите, спасите. Вот тогда бы я точно отсюда драпанул. Это вообще жизнь. Ну, надеюсь, тут такого нет. Ну, Такой вот прям сверхъестественный дичь. ну а там вот видно то, что нифига нету. Ну, сюда тут прилетит. Не спорю. Пойдет. Так. Не, ну как я понимаю, мы вроде везде уже полазили. Это вообще жизнь. Хотя нет, стоять еще не везде. Где? Еще в темных комнатах надо там, то что, помнишь, я не хотел идти. И там, а помнишь, там и тоже продолжение есть. Погнали? На сладкое? Так, погнали. Паркур. Давай, Серый. Что такое? Ё-моё! Опа. Серый, ты где? Давай. Ё-моё. Не, ну это уже не шутки, блядь. Ну возле нас нахуй все.
ёбаный сын! Ё-моё. Стоять, подожди. Чё, блин? Мотылёк какой-то. Ничего не пахнет. Я думаю, ну нафиг эти темные комнаты. Ну давай, все-таки надо. Можно договорились, что это на сладкое? Ладно, окей, погнали. Так уж и быть. Ну опять что-то нас около нас что-то. Ага. Да. Подожди, шнурок у меня развязался. Все. Погнали. И все, это уже напомню не шутки. Дождь начинается. А ну, зачем там они собирались? Ну, да. Так. Это что? Во. Вау. Хера себе. Смотри, как на камере прям четко светится. О. Вы видите? То есть, а почему это светится? Я не знаю. Смотри, нигде не светится, а именно тут. Может потому что это плита? Ну а почему, смотри, тут везде, да, плиты? А почему именно тут не светится, а тут именно светится? А, кстати, да. Ладно, окей, погнали дальше. А что лучше идти нам? Ой, там что-то потихо, видишь, светится? Вот вообще капелька мелькает. Не научу. Ладно, погнали выходить. Ух, выходим. Ты гонишь? Как отсюда выходить? Вот так, погнали, выйдем. А, кстати, вот. А вот, кстати, 1956 год. Да. Ладно, погнали, выйдем. Что-то я сюда больше не хочу. Если вы хотите, чтобы мы сняли продолжение, то вот что сделать? Не знаю. Может лучше собрать всего лишь 3 подписчика? А может 3 лайка? Ну, я не знаю, давайте 3 лайка. Да, давайте 3 подписчика и 3 лайка. Итого. Мы все-таки продолжим все снимать. Пока большое, Так что тут. на всех хватит. Ну. Я лучше тут выйду, а то одни. Да, не ебать. Фу. Выбрались. Вот, все, мы сейчас, короче, вот так вот вокруг обойдем. Кстати, вот все эти здания, которые мы исследуем. Да, вот они. Тихо. Слышишь? Это что, сиреноголовый? Походу. Ё-моё. Короче, все, всем спасибо за просмотр, всем ставьте удачи лайки, и подписывайтесь. пока-пока.